Маринка, ты уже закончила новый гобелен? Это ведь не просто мастерица. Ты настоящая чудесница. Тебе нравится? Угу. Очень. Только его пан заберет сегодня. Доля наша неволя. Не горюй, Маринка. Буду в работе хватки. Заработаю на хатку. А вне хлеб да вода, то и панщина не беда. Ох, детки мои, не знаете вы нашего пана. Пардон, месье, я буду откровенным. Я принц, замечу, голубых кровей. Вообще чихать мне на любовь и верность. Приданное, приданное всего важней. Что ахи мне и охи, умрешь от скуки. Все это чушь и вздор. Жениться едет Куки. Жениться едет Куки. Жениться едет Куки, Куки Мор. Жениться едет Куки, жениться едет Куки. Жениться едет Куки, Куки Мор. Янка, стой! Пан едет. Не к добру это. Кучер не его. Пардон, месье, надуть меня непросто. Я принц, замечу, королей умней. Общи чихать на честь и благородство. Шампанского, шампанского, гони быстрей. Что ахи мне и охи, умрешь от скуки. Все это чушь и вздор. Жениться едет Куки. Жениться едет Куки. Жениться едет Куки, Куки Мор. Жениться едет Куки. Жениться едет Куки. Жениться едет Куки, Куки Мор. Издалека едут. Не из наших, видать, краев. Что наш пан, что заморский господин, черт один. Куда это я? Стоп. Трактир. Ой, понятно. Все трогай туда. Ваше высочество, так мы ведь оттуда едем. Завернем еще. Разворачивай его. В меня разворачивай. Куда высокородный пан путь держит? Надо нам во дворец короля Дуримонта. Вот уже третий день с полдороги в трактир заворачивай. Что с ним делать, ума не приложу. Совсем замучил. Хочешь? Могу помочь. Выручи. Век не забуду. Спасибо, братка. А где по пути переночевать нам? У Вовка Лютовецкого, пана нашего. Поезжай прямо, а там увидишь. Ваше высочество! Чего тебе еще? Так куда же ехать? Ой, я его убью сейчас. Ух, ваше высочество! Последний раз показываю. Вот она. Прямо, прямо. И больше никуда. Прошу вас, ваше высочество, прошу вас. Мой главный лесничий Дуб Осиновский. Дуб очень развесистый. Ну? Мой главный управляющий, подгоняя Лакнутовецкий.
Хорош, гусь. Мой главный дворецкий, Франт Залихватский. Ой, какая прелесть! Откуда он у вас? Кто? Игнатий? Нет, я гобелен, это же уникальная вещь, это же шедевр в такой глуши. Да. Это по броку, это по броку. У меня есть мастерица, Маринкой зовут. Да? Да. Ага. Могу уступить. Могу уступить по сходной цене, если соблаговолите. Да, я соблаговоляю. Прошу вас, соблаговолите. Прошу. Продайте мне этот гибелинчик вместе с качихой. Ага, хорошо. Стой, холоп, не догонишь. Увезли твою Маринку во дворец самого короля Дуремонта. Дуремонта? Продал ее пан принцу Заморскому. Продал? Маринка! Я найду тебя. Клянусь. Преграды на каждом шагу. На каждом шагу. Какой парадокс, даже брату. Довериться я не могу. Ловушки на каждом шагу. Ты наш, мамочка, спокойно, динги-динги. Спокойной ночи, динги, динги, дон, как приятен сон, динги, динги, дон, как приятен сон, динги, динги, дон, как приятен сон. Братец родной. Ой, что ты сделал? Ой, что ты сделал?
пришел пожелать мне приятных сновидений? Я обалдел, первый родился! Я родился первый! Мама! Ты что летела? Кто же здесь король? Пока, дуремонт. Я король! Я король! Я король! Он король. Он король. Я король. Он король. Это точно. Я король. Он король. Он король. Я король. Он король. Это так. В раскорня, в раскорнями я в трон очень прочно. Тот, кто в это, тот, кто в это не верит, дурак. Я послан к вам. Совсем не зря нести вам благодать. Короче говоря, молчать. Кто ж король? Обалдин. Тому крышка. А вы что стоите? А? Кто кого? Кто кого, тот король, как бы нам не пропасть. Мерзавцы! Кто король? Кто король? Нам, по сути, не важно, лишь бы день, лишь бы день начинался с еды. Я послан к вам совсем не зря нести вам благодать. Короче говоря, молчать. Ну, все ясно. Спор решен по-братски. Корона снова у Дуремонта. Можно спать спокойно. Его высочество принц Бимбомский. Кукимор. Рад засвидетельствовать свое почтение его величеству. Достославному королю Дуремонту. Монту! А также... Пардон. А также... Ее величество. А также... Высочество? Ее высочество? Закрой рот и молчи, только молчи. Когда ехали, любезнейший принц? Я доехал, ваше величество. Я просто летел на крыль. На крыльях. Что-то был Куки. Я хочу спросить, а что с вами? Что? А что это такое у вас? Что у вас мод такая ходить вот с этими синячками? Это знаки, так сказать, высшей доблести. Ордена королевского фонаря. Наподобие ордена подвязки. Да. Но носят под глазом. Это очень-очень оригинально. И даже весьма. А теперь, ваше величество, разрешите преподнести вам кое-что. Внесите мой подарок вместе с ткачихой.
Ваше величество. А вот и сам пан Людоед. Ой, где? Шакал Людоедский, который оказал мне важную услугу дороги. Ваше высочество, я же волк. Ну какая разница? И вот я думаю, что он достоин вот этого ордена королевского фонарика. Фонаря! Вот именно. Повелеваю наградить пана Шакала фонарем! Да здравствует король! О, спасибо за высокую честь! Да здравствует король! Надо бы и принца отблагодарить за его чудесный подарок. Конечно, конечно, не надо. Велите найти другое чудо. Сделайте чудо для принца. Не обещай. А, ну другое дело. Ваше величество. Звезды пока не обещают чуда. Простите, я думаю, надо послать гонцов и объявить по всему королевству, что нам требуется чудо. Повелеваю! Слушайте все и передайте другим. Достославный, справедливый и милостивый король наш Дуремонтус III повелел, кто обладает чудесной вещью и умеет сотворить чудо, пусть явится во дворец. Кто утаит чудо, будет казнен. Кто порадует короля чудом, ждет того щедрая королевская награда. Добрый день, дедуня. Добрый день, сынок. А что, дедунь? Не найдется ли, мил человек, чего-нибудь перекусить? Чем богаты, тем и рады. Спасибо, сынок. На здоровье, дедунь. Спасибо. Ну, а сам-то чего не ешь? Не могу. Тороплюсь я. Куда, сынок? Королю. До ремонту. Королю? Во дворец. Это зачем же? Продал пан мою невесту. Королю гобелен ткать. А без нее и свет не мил. Если по дороге, идем, расскажу. Да нет, не могу я встать. Ногу вывихнул. Что, очень болит? Да не то чтобы очень, а вот до дома-то и не доберусь. А дом далече? Далече, сынок. Самой пущей. А ты иди, сынок, коли торопишься. Берись, дедуня, за мое плечо. Пойдем к твоему дому. Доброе у тебя сердце, сынок. Пойдем. Это тебе, Дуремонт, братец милый. На, на. Землю дождь золотой ороси, нам богатство с собой принеси. Пусть волной золотою горя, к нам текут золотые моря. Да-да-да, золото, золото, звон раздается, золотом, золотом счастье зовется. Золото, золото любит не зря, пусть текут золотые моря. С
землю дождь золотой, России. Нетерпение пожар погаси. Погаси. Желтой тучкою ты соберись. Соберись. И на нашей макушке свались. На нас свалилось. Неужели целый мешок золота? Все, не дышит. Доступился, братец. И теперь я король. Я король. Обалдин второй. Я король. Мы я. Второй. Что еще на нас свалилось, Ваше Величество? Сейчас узнаете. Эй, стража! Здесь стража. Взять их! Папенька! А я тебе папенька! За что? Куда? За что? В монастырь! Ого! А вы, принц, останетесь здесь. Ваше Величество, а как же наша помолвка? Повремените. Нет, ну хотелось бы это ускорить. Не суетитесь. Не суетитесь. Сейчас начнем все сначала. Да? Да. Очень оригинально. Король Дуримонтус III. Да! Почил. Да здравствует король Абалдин II. Пипа. Молодцы, мерзавцы. Ваше Величество, мерзавцы самые надежные люди при дворе. Позвать сюда нашу супругу и дочь. Сюрприз для принца. Точь-точь похож на выборник. Ее Величество королева Павлина и Ее Высочество принцесса Катуся. Что такое? А, те же самые. Простите, простите, Ваше Величество, прошу вас к трону. И совсем не те, а мои, Абалдиновы. Да все одинаковы. Его Высочество, принц Бимбомский Кукимор, сражен тобою, Катуся, на повал. На повал. Объявляю вас женихом и невестой. Уже? Уже. И все же, дедуня, должен я идти во дворец. Поклялся я, что вызволю из неволи Маринку мою дорогую. Ну, добро. Помогу я вам. Впрочем, не я, а весь люд простой, чьим трудом испокон веков земля красится. Вот дудка. Начал ее делать еще дед моего деда. Чудесные были мастера. И я кое-что доработал. На, бери. Так что же в ней особенного-то, дедуня? А ты скажи,
расцветай, трава. Заиграй, и увидишь чудо. Расцветай, трава. В самом деле чудо. Ну, дедуня, чем же мне отблагодарить тебя? А ты уже отблагодарил, сынок. Погоди. Послушай меня внимательно. Чудесная сила у этой дудки. Подвластно ей и дерево, и зверь любой, и птицы. А почему в ней одной дырочки нет? А это не мне завещано, сынок. Одно знаю. Если кто умудрится еще одну дырочку здесь добавить, а он тоже должен быть чист душой и добр сердцем, то он даст дудке еще одну силу. Исполнять любые желания. Но тогда любой и каждый сможет пользоваться силой дудки. Если она попадет в руки злого человека, быть беде. Здравствуйте! А вот и вы! А вот и я! А вот и мы! Как нам приятно! Принц, мадам! Мадам, бонжур! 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 Он деликатный и галантный! Я так мечтал пред вами преклонить коленце
и предложить знак обожания и любви. Всю жизнь мою, и в том числе и сердце, что в переводе означает селяфит. Гутен так. Ах, милый мой, как вам спалось, как вам тряслось в дороге дальней. Very good. Он мой герой, а взгляд какой меня стрелой сразил буквально. Принцесса, вы прекрасны, как тут не влюбиться. Таких красавиц не встречал я до сих пор. Я ваш, я страж, и в том числе я рыцарь, что в переводе означает кукимор. Не сердитесь, косолапые. Давайте потанцуем. Молодец! Молодец, хорошо пляшешь. Жаль, нету меду, а то угостил бы вас. Но некогда мне веселиться с вами. Невеста моя в неволе. Очаровательный гобелен. Уверяю вас, ни в одном дворце подобного не найдется. И вот этот очаровательный гобеленчик я дарю вам, несравненная Виктуся. О, простите, Катуся. Да, в честь нашей помолвки. Больше того, я дарю вам саму Ткатусю, ткачиху. Она нам соткет много-много чудесных гобеленов. И все просто ахнут от зависти. Ведь правда, ткачиха? Нет. Одну минуточку. Как нет? Как нет? Я говорю, ахнут! Принцесса шкотская как ахнет от зависти. Угу. Не будет больше гобеленов. Да как ты смеешь? Что это такое? Я не понимаю. Без радости не сотворить красоту. А вот и будешь делать гобелены. Да. Папенька повелит, и будешь. Наш папенька король. А? Да здравствует король! Да здравствует король! Ты куда? Ступай отсюда, пока цел. Не пугай, служивый, не на того напал. А иду я во дворец по важному делу. Сюда даже господ не всех пускают. А уж таких, как ты, лапотник, приказано гнать три шеи. Мои лапти лозовые переносят твои споги козловые.
а пришел я к королю показать чудо. Доложи немедля. Я тебе сейчас такое чудо покажу. Ой, нечистая сила. Бежи, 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 бежи. Эй, король, у меня есть чудо! Янка. Янка! Впустите. Ты кто такой? Я? Янка-пастух. А ты кто? Как кто? Мы твой король. Да. Добрый день, пан король. Надо говорить не просто король, скотина, а надо говорить, ваше величество, хам. Как нехорошо обзывать короля такими словами. В самом деле, ваше величество, скотина или хам? Ваше величество, не будем уточнять, кто есть кто. Холоп есть холоп, и пусть покажет чудо. Чудо. Показывай чудо. Повелеваю. А уговор? Какой? Какой? Король обещал награду, а у меня есть просьба. Просьба потом. Сперва покажи нам чудо. Ну ладно, смотри. Ну как? Собираете цветы. Что же вы? Фи, а цветов у нас и так хватает. Нет, цветы это прекрасно, но это хорошо бы деньгами. Вот вместо этих цветов деньги можешь? А? Что ж, попробую? Да? Попробуй. Разойдись! Уйди отсюда! Уйди, уйди! Разойдись отсюда! Отойди! Дай сюда! Мое! Все мое! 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 А теперь, мудрый наш и добрый король! Что? Награду выполни. И мою просьбу. Ну? Ну, говори, какую? Люблю я Маринку, мастерицу, ткачиху. А ее увезли к тебе гобелены ткать. Ну, люби, люби! Отпусти ее. Вот и вся моя просьба. А я не отдам ткачиху. Нет, если надо для дела, конечно. Папенька, вели повтори чудо. Повелеваю. Начинай. Нет. Что нет? Пока не выполнишь мою просьбу, не будет никаких чудес. Что? Что? Отпустите мою Маринку. Отобрать у него дудку! Да сюда! А самого в подземелье! Да здравствует король! Кругом подземелье! Подземелье! Надо сыграть что-нибудь связанное, как пастух. Ты связанный, связанный что-нибудь. На, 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 на. Я не умею. Не умею, не умею. Чему тебя учили заморские гувернеры? Только шлейфом вертеть. Ты, папенька, ничего вы не понимаете в заморских манерах. Дай сюда. Мать попробуй. Ну, не трясись ты. Ты связана, связана, как пастух. Ну. Я не умею. Ну что, папа?
попробовали? Перетейте, а чуда нет. Ну, весь дворец переполошили. Теперь ваша очередь. Папенька! Не надо, он не умеет. А вы умеете? Что, Ваше Величество? Играть. Я больше играю в покер, в кости, в дурака. Дурак. В подкидного. Подкидной. На дудке играть умеете? На дудочке? Вообще-то очень понравилось мне, как Ее Величество задудело. Здесь главное разобраться, какую зажать дырочку. Ваше Величество, эта дудочка, по-моему, с секретом. Но я заставлю пастуха раскрыть секрет. Я говорил... Несите ближе к колодцу. И смотрите, чтобы ни один золотой не пропал. Вот твоя дудка, пастух. И если не появятся золотые монеты... Ну что, паны, не смогли без меня чудо сотворить? Передайте королю. Пока не отпустит Маринку, не будет вам чуда. Ты не забудь, что этот колодец легко наполняется водичкой. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Ну, дудка, хорошо, что ты вернулась ко мне. Вырасти росток в лестницу. Ругается, будто живой. Ой, почему здесь темно? Почему темно так? Ой, чем это меня здесь придавили, а? Чем это придавили меня? А? Ты что? В самом деле живой? Живой! Живые мы! Живой! Вылезти не могу! Придавили меня! Задыхаюсь я. Ладно. Сейчас. Ой. Ой. Тоже небось, отсюда сбежать торопишься. Пустите меня! Ах ты, мерзавцы! Ой. Ой, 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 ой. Мама! Папа! Ой. Ой. Где я? Как где? В гробу. А? А ты кто такой? Янка, пастух. А ты кто? Не ты, а мы, Его Величество! На колени! Холоп! Перед тобой первый дворянин королевства! Да тихо ты! Ну, тихо! Я настоящего, живого короля не испугался. Уж такого, как ты! Я и есть настоящий и живой! Живой? Да! Ты сюда! Ты как сюда попал? А ты? Не ты, а мы. Я? Да. Шел во дворец короля Дуремонта так. Невесту мою выручать. Постой. Я и есть король Дуремонтус III. Ты? Да. Король Дуремонтус III? Да. В самом деле, похож. Почему я не вижу пастуха? Исчез. Ну что там, докладывайте им. Ваше Величество, совершилось невероятное. Яснее, черт подери! Вы не на синклите астрологов! Я, то есть мы, то есть... Он... Ваше Величество, он хочет сказать, что пастух Янка сбежал, не дождавшись ночи и благоприятного расположения звезд. Попробую я вот эту дерюгу на себя одеть. Вот. Ну попробуй. Попробуй. Вот. Мерзавцы. Что же делать? Мы здесь голые сидим,
А он узурпатор в нашей короне ходит. Ну, придумай же что-нибудь. Дорогая, все. Я больше не играю. Хватит, хватит. Ищите себе дурака в каких-нибудь других краях. А кто клялся в любви до гроба? Ну и что? Кто умолял? О взаимности? Ха! Обманщик! Что такое? Кто обманщик? Это ты! Это вы со своим королем папулей обманщики. Обещали мне чудесные приданые. А теперь просто так хотите околпачить. Так ты любишь приданые, а не меня, да? Да, то есть нет, клянусь. Тебя тоже. Не сойти мне вот с этого места. Раз! Еще раз! Ой! Ух, и этот не помог. Три короля и никакого толку. Может, маменькой попробуем? Пустое дело. Ты все же женщина. Ну, ты что ж делаешь? Маменька! Что с вами, дитя? Он сошел с места! Сошел? С чего? С места! Сказал, что не сойти ему с того места, если он любит не меня, а приданное. Что-то грохнуло и сошел. Сошел? Куда? Ваше высочество, а где грохнуло и что грохнуло? Выхода из подземелья. Да, вы знаете, дверь как грохнет, а блю-блю-блю, пш-пу, и вот, и загнулся. Вот, уже лучше. О, где у вас здесь этот лекарь? Минуточку, Ваше Величество. Все ясно. Там беглый пастух. Поймать немедленно. Вы туда, вы туда. А вы вот туда, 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 туда. Вот, простите, где у вас тут... Ой, где же выход-то? Янка, ты слышал, не трусь, поторопись. Давай руку. Ну-ка, иди сюда! Пустите! Наконец, хоть какой-то да выход! Сейчас! Я и вылез! Ой, что такое? Не туда, не... Ай, спасите! Спасите меня! Ой, куда ты меня берешь? Папа! Мама! Утащи! Молодец, косолапый. А теперь выручи нас от погони. Ну что там опять стряслось? Ой, опять я застрял. Подожди, сейчас помогу. Я... Давай. Ну-ка. Ну-ка. Ой, что ты делаешь? Еще раз. Оторвешь голову. Голова же. Голова. Ну-ка, Ваше Величество, сейчас иначе попробуем. Эй, что ты делаешь? Что ты хочешь? Разорвешь ты меня. Ты меня разорвешь, ты меня. Нет, так мы далеко, наверное, не уйдем. Ой, не уйдем. Что ж мне с тобой делать? Не знаю, что хочешь делать, только выручай меня. Осталось последнее средство. Какое? А? Клин клином вышибают. Что? Клин клином вышибают, понял? Что это такое? Сейчас узнаешь. Ой. Клин клином вышибать будут. Что хочешь сделать? Хочу попробовать. Выдержит. Не выдержит голова? Выдержит. Расколется? Не расколется. Голова не выдержит? Парень, караул! Освободился?
Только бы нам появиться во дворце. Все дворянство пойдет за нами. За Дунемонтусом мудрым, храбрым, грозным. Придворные нас обожают. Только бы нам увидеть, только бы нам увидеть кого-нибудь. Это же карета нашего канцлера! Канцлера! Повелеваю остановиться! Мы желаем говорить с вами! Сейчас увидишь. Повелеваю остановиться! Остановиться! Повелеваю перед помазанником Божиим! Повелеваю остановиться! Что глаза выпучил? Канцлер чертов! Перед тобой Дуремонтус Третий! Дум! Вон! Что? Когда вы поймаете Янку? Да, когда? Мы устали ждать. Ваше Величество, у Янки-пастуха есть сообщник. И этот, блин, того. Не королевство, а дом умалишенных. Блин. Так, может быть, вы скажете, кто он? Да, кто он? Ваше Величество, звезды говорят, что... Какие звезды? На потолке ничего нет. Не всем дано видеть звезды. Ваше Величество, звезды говорят, что сообщник Янки, этот, как его... Вот... Кто? Так вот, Ваше Величество, звезды говорят, что сообщник Янки ваш братец Дуремонтус Третий. Что? Ты что, белины объелся? Он в гробу! Конечно! Нет, Ваше Величество, звезды утверждают обратное. Можно проверить. Пошлите кого-нибудь. Ты? И ты, проверить! Да здравствует король! Деньги есть? Есть. Дай нам чего-нибудь попроще. Поставь на место. Спасибо. Да подожди ты, не очищенная. Ваше Величество! Ваше Величество! Их усопшее Величество в гробу отсутствует! Как отсутствует? Ну, их там... Нет.
Что же делать? Поймать? Арестовать. Немедленно. Хорошо? Немедленно. Гарнизон, слушай королевский приказ. Доверено мне, его величеством, Абалдином II, доставить преступников, пастуха Янку. Живым или мертвым? Лучше живым. Лучше живым. И уже до ремонта. Живым или мертвым? Лучше мертвым. Да здравствует король! Лучше мертвым. Выполняйте. Гарнизон, за мной. Орлы, ведите сюда мою боевую лошадку. Откройте! Ну, откройте же! Держите меня и ее тоже. Гарнизон, за мной, вперед! И дух. Ох, нам неведом страх. Ох, нам ядра, что горох. Эх, ох, ух, ах. Перепелка пташечка укрылась за крылом. Перепелка пташечка заснула крепким сном. А солдату некогда Тимошка, собака да кошка. Корчмарю пир, а бедняку то вир. Клянусь в том, что как только мы, король, сядем на трон, буду править справедливо. Отменю панские привилегии. Дам всем свободу. Освободим Маринку. Сыграем нашу, вашу свадьбу. Вот это да. А тебя, Янка, сделаю генералом. Генералом? Браты, королевское войско! Если еще одну дырочку в дудке добавить, то и любое желание исполнять можно будет. Здесь они! Вот они! Взять их! Стой, стража! Погоди минутку.
Попляши под нашу дудку. Шум и гам, тарарам. Как же падали на головы нам. Мы-то думали, что землю трясет, оказалось, это пляшет народ. Чудо захотели. Янка сбежал, и я убегу. Будет вам чудо. Козыри, пик! Биты твои, козыри! Узурпатор! Уползаем, уползаем, узурпатор! Ты смирно! Что? Болван! Ты что, совсем спятил? Перед тобой король! Пиковый король! Снимай корону, мерзавец ты эдакой! Я подлинный теперь король! Пусть... Я Дурмантус Третий! Пустите Дурмант меня! Куда? Дорогу! Дорогу! Пустой! Пустите меня! Ты дорогу! Мерзавец Дедек! Стой! А, дорогой мой тестюшка, как кстати! Прочь дороги! Ой, что так? Куда это вы меня? Пошутили, ваше величество? Ой, вы уже спать! Что? А? Приоделись уже, да? У нас нам не до вас! Ваше величество, я лицо неприкосновенное, а вы уже второй раз соприкоснулись. Эй, стража! Так, братец, что-то так, долго. Так, получай, раз! Вот тебе! Негодяй! Я король! Я первый родился! Врёт! Врёшь, узурпатор! Самозванец! Предатели! Всех схватить! Схватить! Верный слуга трона рад служить его величеству Дуримонтусу Третьему! Свершилось! Пошёл прочь! А что я говорил? Кто ты говорил, мерзавец? Ваше величество! Я говорил, что мерзавцы – самые надежные люди при дворе. Сам знаю! Эй! Павлина! Виктуся! Не они! Не они! Взять их в монастырь! Позвать сюда нашу супругу и дочь! Ее величество!
Королева Павлина и принцесса Виктуся. За величие и процветание королевской семьи. Спасибо. За ваше здоровье, ваше величество. Ой, об кого это я фужерчиком? Катуся, дорогая. Или не Катуся, а Виктуся. То Виктуся, то Катуся. Вот возьму и... А? Нет, вообще-то я женюсь. Я вот только разберусь. То-то. А теперь, браты, пойдем во дворец за рескриптом о свободе. Наша взяла! Во дворец! Пойдем, браты! Воля, браты! Король Дуремонтус III просит пожаловать славного героя Янку во дворец. Сбылось, земляки! Мы больные, браты, больные! Остальным оставаться на местах и ждать рескрипта. Сейчас будет рескрипт о свободе! Повелеваю произвести пастуха Янку в генералы нашего королевства. Не надо. Объяви скорее свой рескрипт о свободе простому люду и освободи Маринку. А мы тебя на свадьбу приглашаем. Подать пастуху генеральский жезл и регалии. Ну, холоп, теперь кончилась твоя сила. Моя она, моя, моя! В колодец его, в колодец! На помощь, люди! Измена! На помощь! Измена! Отпустите ее! Теперь я заставлю под мою дудку плясать весь мир! За преданное я спокоен. Его величество, Дуремонтус III, повелитель всей земли! Все слышали? Повелеваю казнить завтра пастуха публично! Куда мне ее спрятать? Ой, куда мне ее спрятать? Куда мне ее спрятать? А? Вот. Найдут, найдут. Я буду повелитель всей земли.
подозрительно. Ну что, пастух, завтра придет тебе конец? Кто не найдет, никто не найдет надежное место. Эй, стража, ко мне! Вы что здесь делаете? Вы что здесь делаете? Мы, ваше величество, принесли вам свечи. Молодцы, мерзавцы. Ладно, встретимся утром. Янка, Янка. Янка. Маринка. Что они сделали с тобой, сокол мой ясный? Я так и не смог спасти тебя. Прости, обманул меня король. Кто здесь? Эй, кто здесь? Держи! Беги, Маринка! Беги, они схватят тебя! Янка, вот дудка! Держи ее! Лови! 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 Начинайте. По велению достославного, мудрого и справедливого короля Дуримонтуса III отрубить непокорным холопам-бунтовщикам Янке и Маринке головы. Погоди, достославный король! Покажи мне свою последнюю милость. Казни по-иному. Пусть палач отрубит мне сначала руки, потом ноги, а уже потом голову. Можно. Продлим удовольствие. Расковать пастуха! Ни дуремонтом, ни обалдином, люди. Не было справедливых королей. Нет и не будет. А теперь, паны, под музыку эту превратитесь в карточных королей и валетов. Молодец, Янка! Заплясали, паны, под нашу дудку! Заглянуло солнце в наше оконце! Спасибо, Янка! Thank you.
вечеринка. Счастья! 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 Слышишь песню бубенцов, краса девица? За твоею, за красою тройка мчится. Надевай скорей сережки, доставай наряды. Сваты едут! Сваты едут! Сваты едут, едут сваты! Мы желаем молодым большого счастья, чтобы было в доме доброе согласие, чтобы жили, не тужили, весело, богато. Сваты едут, сваты едут, сваты едут, едут сваты, сваты едут, сваты едут, сваты едут, едут сваты.